Аллилуйя. Мы приветствуем вас, дорогие телезрители. Мы очень рады опять вас видеть сегодня. Это есть день, который Господь сотворил. И мы радуемся в этот день. Мы веселимся в этот день, потому что мы знаем, почему Бог сотворил этот день. Библия говорит, для детей Бога, для верующих в имени Его, Бог сотворил этот день для них, чтобы они веселились, и чтобы они радовались. Поэтому у нас нет причины для печали. Аллилуйя. Мы радуемся в Господе. Мы торжествуем каждый день. И сегодня Бог хочет нас просто благословить своим словом. Бог хочет открыть нам истину из этой книги, из Библии. Он хочет нам открыть духовные глаза. Он хочет, чтобы мы еще раз слышали от Него. Ибо Библия говорит, не хлебом одним жить человек будет, но и всяким словом, которое исходит из уст Божьих. Поэтому давайте будем слушать Слово Божье сегодня, то, что Бог имеет для нас. И, конечно, мы не хотим, как обычно, слушать человеческие слова или человеческую мудрость. Мы хотим слушать живого Слова Божье, Слово живого Бога. Давайте просто помолимся и попросим, чтобы Бог нас благословил. Отец Небесный, я благодарю Тебя за этот день, который Ты сотворил. Я молю, Господь, чтобы Ты прикоснул сердца каждого зрителя, который смотрит на эту программу сегодня во имя Иисуса Христа. Я молюсь, чтобы Ты открыл наши духовные глаза, чтобы Ты открыл наши сердца и духа к восприятию Твоего Слова, Господь. Я молюсь, чтобы это Слово было благословением для каждого слушателя. Именем Иисуса Христа я молюсь. Слава Тебе, Господь, что Ты уже ответил. Во имя Иисуса. Аминь. Сегодня мы будем говорить о вере без дел. Вера без дел. Вера и дела. Какие же соотношения? Мы верующие. Мы не протестанты, но мы верующие в Библию. Библия говорит, верою жить будет праведный. То есть праведный верою жить будет. То есть человек, который хочет иметь Божью праведность, человек, который хочет наследовать Царство Небесное, должен жить верою. И чтобы жить верою, мы принимаем также спасение верою. То есть Библия говорит, что благодатью вы спасены не через ваши дела, а благодать вы спасены через веру. Поэтому мы знаем, что никто не спасается по отношению, то есть по соотношению хорошие и плохие дела. Нет, человек получает спасение только по благодатью или же по незаслуженной милости Божьей, который Бог оказал всему человечеству, когда Он послал своего Сына единородного, чтобы умереть за вас и за меня. Поэтому мы получали спасение, потому что Бог просто помиловал нас. А если вы еще не получили спасение, если вы еще чувствуете это давление греха над вами, то вы можете получить это спасение без никакого труда и без никакого усилия с вашей стороны. Вам просто надо подойти к Господу, к Богу вашему, и говорить: Господи, я знал, что Иисус умер за меня, и я прошу, чтобы Его кровь омыла мои грехи. То есть бесплатно, абсолютно, без никакого усилия. Ты говоришь: это так примитивно. Это звучит слишком просто. И это только для тех людей, у которых нет дел. Это только для неграмотных, можно такое говорить. Такой примитивность вообще. Что они там, что ничего не делай, просто веруй, и ты спасешься. Дорогой мой, это не просто, и это не примитивно. И для нас это может быть очень просто сейчас, потому что мы приходим, и мы говорим, что хорошо, я верую в Иисуса, и Господи, прости мои грехи, и прямо мы получаем прощение, и все становится хорошо, и ты получаешь такой мир, и покой, и радость. Но для Иисуса это, дорогие мои, не было весело. Это не до лепки, и это не до веселья, потому что Он заплатил тяжелую цену за наше искупление с вами. И для него это не было просто так. И для него это не была просто какая-то примитивная вещь, потому что Он чувствовал это боль, когда его гвоздили в руки.
он чувствовал этот боль, когда его гвоздили ноги, когда поставили терновые венцы у него на голове. Это не была шутка вообще, это была что-то серьезное. И это спасение действительно вовсе не бесплатно. Но благая весть состоится в том, что спасение уже оплачено. Нам не надо больше заплатить за спасение, мы просто получаем спасение верой. Почему верой? У меня нет веры, ты скажешь. Как у тебя нет веры? Почему вера вообще? Это вера, мы получаем спасение, потому что спасение это дар, Божий дар. То есть Бог заплатил, и теперь Он дает нам как дар. Почему вера? Я отвечу. Представьте себе, пожалуйста, что у вас нет Библии. И я пошел в магазин, и я купил эту Библию, допустим, или в лавре. И я решил вам подарить. Я уже заплатил за нее. И я говорю, что это мой подарок вам. Я вам дарю. И ты говоришь, неужели это уже стало моей Библией? Да, это твоя Библия сейчас. Вот так просто, как это я просто так получил Библию. Да, тебе не надо платить за это. Это очень просто для тебя. Это что-то радостное для тебя, потому что кто-то другой заплатил. Но ты не можешь говорить, потому что ты не заплатил за это, потому что кто-то другой заплатил за это, поэтому это бесценно. Или это бесплатно. Нет, это было куплено какой-то ценой. Но не ты заплатил, кто-то другой заплатил. Поэтому это спасение имеет дорогой ценой под собой. И это есть самый дорогой ценой, который только существует на земле. Это ценой жизни Иисуса Христа, Сына живого Бога. Но нам сейчас оно дано бесплатно. Поэтому не мучитесь, что я приду к Богу только тогда, когда я избавлю от курения, допустим. Я приду к Богу только когда я устрою свою жизнь, допустим. Нет, вам не надо, себя, свои попытки оправдаться перед Богом. Бог оправдывает нас во Христе Иисусе. Если мы приходим ко Христу и говорим, что Господь, я принимаю Иисуса своим Господом, я хочу жить для Него, тогда автоматически Его праведность переходится на вас, а ваши грехи переходятся на Него. И вы становитесь праведными. Но теперь я бы хотел, чтобы мы заметили другую истину в Библии. И чтобы мы посмотрели на Слово Божье, и которое говорит вроде бы что-то противоположное. Потому что я часто разговариваю с людьми, особенно с теми людьми, которые у нас считаются интеллигенция. И они мне говорят, Библия полна противоречия. Как вы можете в ней верить? В нее верить? Вообще там же сплошное противоречие. Я говорю так. Для вас, конечно, это противоречие. Но для человека, рожденный свыше, крещенный Духом Святым, исполненный Третьей личностью Божества, это не противоречие, потому что Дух Святой живет в него, и этот Дух разъясняет ему. И, допустим, одно из противоречий, на которые люди часто указывают в Библии, это то, что я уже вам рассказал, согласно Ефесянам 2 глава с 5 по 8 стихи, что благодатью мы спасены не через дел, чтобы никто не возгордился, но через веру. Благодатью мы спасены через веру. Но если мы откроем послание Иакова, 2 глава, и мы будем читать с 13 стиха по 20. Мы увидим, что здесь Библия говорит, что вера также, дела также важна. И здесь Библия говорит, что пользы, Иакова 2:13, что пользы, братья мои, если кто говорит, что он имеет веру, а дел не имеет. Какая польза? Может ли вера спасти его? А ты говоришь, ты же только что сказал, что мы спасаемся не делами нашими, а верой. А здесь написано, что пользы, братья, если кто говорит, я веру имею, а дел не имеет.
здесь дальше говорит, если брат или сестра наги, и не имеют дневного пропитания, это пример, а кто-нибудь из вас скажет им, идите с миром, грейтесь и питайтесь, но не даст им потребного для тела, что пользы. То есть, допустим, ты говоришь, что, допустим, это пример, который здесь, если кто-то приходит к тебе, говорит, что у меня нет одежды, которую можно одеть, у меня даже нет пищи, которую можно было принять для завтрака или что-то так, и ты говоришь ему, хорошо, давай помолимся. Я верю, что Бог тебе даст пищи, и ты будешь кушать, и все будет хорошо с тобой. А у тебя есть там, может быть, комната полна картошки, допустим, или яблоки, или колбаса, или салат. Все у тебя есть дома. И ты говоришь, ну ты знаешь, что ты просто веруй. Я верю, что Бог тебя поможет. Что это за вера? Вера без дел. Потому что если мы верим, на самом деле, мы должны подтверждать наши верой действиями. Потому что если у тебя есть все эти картошки, все эти колбаса, и ты мог бы просто подарить ближнему, потому что у него нет ничего есть. Поэтому Бог говорит, что если человек верит, это будет видно в него. В его жизни это будет заметно, что он верующий, потому что его жизнь будет отражать Иисуса. Он будет поступать как Иисус, будет говорить как Иисус, потому что мы христиане. Что такое христиане? Христианин – это основа Христа. Христос. Христианин, это просто обозначает маленький Христос. Маленький Христос. Христианин. И это даже стыдно человеку себя называть христианином, если он вообще не поступает как подобно Христу. Он вообще не знает, что такое Христос на самом деле. Он не изучает Слово Божие, он не читает Евангелие, чтобы знать, что такое Христос, тем более поступать как Христа. Как Христос. Это смешно, не так ли? Поэтому это просто иногда люди просто себя называют имена, просто так, потому что это традиция, или, так принято, и все. Но это вы должны знать, кем вы названы. Вы должны знать, кто вы на самом деле, если вы себя называете христианином. И поэтому и здесь очень многие люди ошибочно так думают. Они не знают Слово Божие здесь, и они говорят, я верующий. Или я верующая, я крещеный, и я здесь верующий, я всегда верю. Вы читаете Библию? Я там ничего не понимаю. Вы ходите в какую-то церковь? Да, 2 раза в году, по праздникам. Вы говорите, я, конечно, верующий, я не против, я в душе верю. Послушайте, что Библия говорит насчет таких людей. Бог говорит, так, и вера, если не имеет дел, мертва сама по себе. Если вы веруете, если у вас есть вера, у вас должны быть соответствующие дела. Какие дела? Вы будете прежде всего соблюдать Божье Слово. Вы будете повиноваться Богу и Божьим заповедям. Это во-первых. Во-вторых, вы будете жаждать иметь отношения с Богом, то есть живое отношение. Знаете, когда первый раз дошло до меня, что есть Бог, я говорю, на самом деле, мне было 19 лет. Я говорю, если есть Бог, значит, мне надо его найти. Я должен что-то делать об этом. Какая польза в том, что ты говоришь, что есть Бог, и ты все равно не знаешь его, он для тебя остается таким же, как в то время, когда ты не веришь, что он был. Но какая разница? Если ты веришь, что есть Бог, тогда почему нет изменения в твоей жизни, он тебя не оказывает помощи, как и тому человеку, который вообще говорит, что его нет. То есть, если есть Бог, давайте что-то сделаем, чтобы действительно раскрыть его и познать его. Если он есть, тогда он должен как-то, должен просто общаться с нами. Если он Бог, разговаривает он со своими детьми. Я представляю себя, какой папа или какие родители не желали бы общаться со своими детьми.
Este me, atunci apșează asta svoimi de tmi, tem bune boc. Este vepri na legite jemu, on oșet apșează svame. Vam prosta nanda veiti na strishu jemu. Vam prosta nanda paitik nimu na strishu, kak on gafarit etas des. On ni de la, on uje de la sueu stupki. Nam nanda paiti na strishu. Paitam bog zet gafarit, kaki tu nada de la, to be imeno na samom dele naiti boga, i bit na samom dele isknimi veru shemi, este mi gafarit to me veru jem, tagda kak eta mojet bi vid nam naše jizin, no kak me mojem desfite no bit veru she, ni prosta slava no na samom dele. Bog gafarit itak, i vera. Te gafarit ja veru she, ja znao što ja veru. No pakajim ne tvoje dela. Tvoje dela. Pakajim net tvoje dela, ja pakajim te bia tvoju veru. No este te bia tolka jest vera, te bia nek del, ja ni čitao Bibliju. Ja ni hažu cerkov. Ja duše veru. Тогда у тебя должны быть какие-то дела, Библия говорит. Итак, это послание Якова, 2 глава, 17 стих. Итак, вера, если не имеет дел, мертва само по себе. Это значит равно, что у человека нет веры вообще. Если он думает, что он верует, и он не общается с Богом, не читает Слова Божие, и ничего не делает то, что Библия говорит, это просто значит, это вера мертва, и человек просто не верующий. Значит, надо начать с нуля опять. Как начать с нуля? Очень просто. Надо просто говорить, Господь, я избирал, что надо делать? И начать соблюдать его заповеди. Потому что здесь это так важно. И я считаю дальше, Якова 2:18. 2:17. Так, и вера, если не имеет дел, мертва само по себе, но скажет кто-нибудь, ты имеешь веру, а я имею дела. Покажи мне веру твою без дел твой, а я покажу тебе веру мою из дел мой. Ты веруешь, что Бог един, хорошо делаешь. Потому что я знаю, что есть такие категории здесь. Бог знает вас. Есть такие категории людей, которые смотрят меня. Вы знаете, что да, конечно, есть Бог. Я верю, что есть один Бог. Библия говорит, что ты веруешь, что Бог един. Да, хорошо делаешь. Но это не то, что спасает. Потому что и бесы веруют и трепещут. Значит, дьявол верует, что Бог есть. И трепещет. И даже бесы веруют, что Бог един. И они трепещут. Конечно, все знают, что Бог есть. Все веруют. Даже если они обманчиво себя принимают за нет, я академик, у меня другая точка зрения, у меня там есть энергия или какие-то космические энергия, биополе. Но все равно это сводится к одному. Бог есть. Творец всего. Потому что даже дьявол это верит. И вы знаете, какие самые наивные люди я когда-нибудь видел. Я уже бывал где-то в 10 странах, может быть больше, 11-12 странах. И самые наивные люди, которые я когда-нибудь в любой стране видел, это люди, которые говорят, я ни во что не верю. Я только верю самого себе. Нету Бога и нету дьявола. Нету Бога, нету дьявола. Просто хаос. Просто что-нибудь. Просто жизнь и все. Просто живи и умирай. Нету Бога, нету дьявола. А ты говоришь им, а в жизни есть добро? Они говорят, да. В жизни есть зло? Да. Чего тогда вы говорите, что нет Бога и нет сатаны? Кто стоит за добро? Кто стоит за зло? Конечно, ясно. Конечно, ясно. А дьявол хочет, чтобы люди так думали, что не беспокойся, все зависит только от себя. Потому что дьявол знает, что если вы не будете знать, что он есть, тогда вы не сможете избежать его.
On просто запросто может обмануть вас и привести вас в ад вместе с собой. Но это не произойдет, потому что есть Слово Божье, есть Библия, и есть люди, которые полны решимостью донести это Слово Божье до вас. Аллилуйя. И я очень рад, что Бог мне дал возможность бросить или свою профессию и съесть свои дипломы и говорить, что нет, я пойду благовествовать это Евангелие, потому что это Евангелие изменяет жизнь тысячи, миллионы людей по всему миру. Jedite в Африку, люди спасают везде повсюду. Поедете в Европу, люди повсюду спасаются, принимают Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. Едете в Америку, люди спасаются повсюду, приходят к Христу. Они находят утешение и избавление в этой книге, в этой старой книге, древней книге. Аллилуйя. Это Бог не измен и сегодня. Бог говорит, если ты веруешь, не обманывай себя. Не обманывай себя вообще. Не будь теплым. Библия говорит, что будь теплым или холодным. Потому что теплый Бог не... будь горячий или холодным, потому что теплый Бог не любит. Если ты веришь, будь верующим на самом деле. Пусть как дела подтверждали твою веру. Потому что вера сама по себе без дел мертва. Поэтому будь настоящим верующим. Потому что даже и дьявол верует и трепещет. Все знают, что Бог есть, все верующие. Но это не новое. Кому ты скажешь, я верующий, ну что? А что это показывает в своей жизни? Конкретно. Как Бог тебе помогает конкретно? Никак. Равноценно, как и в неверующие. Поэтому давайте посмотрим то, что еще одно место Писания говорит в Библии. Давайте посмотрим то, что апостол Иоанн говорит. Иоанн апостол. И это первое послание Иоанна, 2 глава. Первое послание Иоанна, 2 глава. Я буду читать 3 стиха по 6. Библия здесь говорит, а что мы познали его, узнаем из того, что соблюдаем его заповеди. Это самое первое действие, то, что надо делать. Если действительно человек верующий, если действительно человек познал Иисуса Христа, познал Бога, он, самое первое то, что он будет делать, он будет соблюдать его заповеди. Соблюдайте ли вы вообще заповеди Божьи? Я вообще его не знаю. Я вообще их не знаю. Тебя надо начать заново. Амин. Тебя надо просто остановиться и говорить, что Боже, я хочу тебя знать. Потому что таким образом человек может просто остаться абстрактным верующим. Что такое абстрактный верующий? Но Бог есть, я верю. Иногда я хожу в церковь, в душе я верю, и в этом все закончено. Абстрактный верующий. Поэтому они живут абстрактную жизнь. Поэтому они не уверены о том, куда они идут после жизни. Поэтому они полны неверие. Поэтому их жизнь полна поражения. Абстрактно. Я в душе верю так. Где-то в душе. Нет, Бог конкретный Бог. Он конкретный, серьезно. Он конкретная личность. И ты можешь познакомиться с этой личностью. Ты можешь быть конкретный, ты можешь быть уверен о своей жизни. И ты можешь быть уверен о том, что что-то ждет тебя. Ты можешь быть уверен о том, что будет после смерти. Потому что ты знаешь то, что твой Спаситель говорит. Ты знаешь то, что Иисус говорит. А Иисус говорит, он говорит, да не смущайся сердце ваше. Да не смущайся, если вы верующие во мне, вы соблюдаете мои слова и мои заповеди, вы ходите в церковь, вы читаете Библию, да не смущайся сердце ваше. Потому что я пойду приготовить место вам. И куда я пойду, туда вы придете также.
я пойду приготовить место вам. Поэтому истинный верующий, который знал своего Бога, они знают, что сейчас они спасены, и когда они умрут, они уже не боятся смерти. Потому что они знают, что есть кто-то, который уже пошел приготовить место им. Я не боюсь, что будет завтра после смерти. Я знаю, куда я иду. Я знаю, что этот мир не мой дом. Это всего лишь проходной коридор. Я иду домой. И каждый верующий должен знать, куда он идет. Не просто потом посмотрим. Это будет слишком поздно. Поэтому я обращаюсь к вам, я бросаю вам вызов, всем слушающим меня, и тем, которые смотрят на меня сейчас, что вы можете познать Бога конкретно. И если вы верующие, вы говорите, что я верующий, хорошо, пусть ваша вера была конкретизирована. Пусть она стала реальностью именно вашими делами. Веруйте и подтверждайте это делами. Потому что я не знаю, какую церковь ходить. Вы должны выбрать себе какую-то церковь, где учат Слово Божие. Конечно, не какие-то из этих сект, где говорят, что Троицы нет, где говорят, что Иисус Христос не Бог, это нонсенс. И поэтому вы должны искать себе церковь, где проповедуется Слово Божие. Слово Божие, живое Слово Божие, и где Бог исцеляет, где Бог помогает финансово, материально, где Евангелие живо сегодня. И это, где люди говорят, что это Библия, тот же самый Бог, который был вчера, сегодня тот же самое. И я приглашаю вас в такую церковь в этом городе. Аллилуйя. Где люди получают избавление, освобождение, исцеление, все то, что потребно для жизни. Это слово веры. И это по улице Гарматной, 26, и дом культуры Росток. Мы собираемся там по четвергам, 19 часов, и по воскресеньям. Мы собираемся там по 15 часов. Вы успеете приехать из Даши. В воскресенье 15 часов, и вы увидите много людей там. Люди слушают Слово Божие, они радуют во спасение, они разговаривают с Богом, они общаются с Ним. Такое чудесное переживание. Улица Гарматная. Дом культуры Росток по четвергам 19 и по воскресеньям 15 часов. Мы ждем вас, и Бог ждет вас, чтобы ваша вера стала реальностью. Потому что я читал Евангелие, я ничего не понимал. Это, наверное, потому что вы еще не возрождены, потому что это Слово Божье есть Дух. И вам необходимо получить Духа Божьего, чтобы этот Дух мог просто разъяснить Писание. И мы ждем вас. И да благословит вас Господь до встречи в следующей неделе в эфире. До свидания.